Артем, ты танцуешь? Ты Софийку на танец пригласил, да? Ой, как классно, в лесу танцы, да? Ой, куда? Подавай ручку Софийке, чтобы она встала. Вот умничка, помогай ей встать. Помогай ей встать. Вот умничка, молодец, настоящий джентльмен. Настоящий джентльмен. Ты молодец. Даме подал руку, да? Ого, сколько у вас шишек, Артем, уже? Целый пакет, да? Артемка, а что вы с ними будете делать? Артем, бросать в костер, да? Там уже и веточки пошли, кулечек. И мама помогает, да? Полный пакет шишек. А палочки вам зачем? Артем, что вы с палочками будете делать, а? Уже насобирал, хватит? А Софийка с тобой будет бросать? Софийка, ты идешь? Софийка? Софийка? Вдвоем! Целый пакет шишек насобирали, да? Я вижу, целый пакет, да? Даже не может унести, да? Вместе вдвоем, да? Одному не справиться. Все. И куда вы его тащите? В костер будете бросать? Вот этот целый пакет? Но мы с вами точно не замерзнем. Туда. Всё, дотащили почти, да? Артем, ты опять танцуешь? У тебя такие активные танцы, да? Куда вы опять его потащили? Куда вы пакет тащите? Куда вы тащите пакет? Куда вы пакет тащите? Отдайте пакет! Отдайте пакет! Артем! Куда ты его потащил? В костер! Какой Артем Адоре красивый! Ух ты! А что у тебя такая за корзинка красивая? Я смотрю, у тебя там прянички красивые, да? А расскажи, какие у тебя прянички есть? Вот такой цыпленочек есть, да? А еще что есть? Что это такое?
Цветочек, да? А что у тебя там еще за прянички были? Пеппа была? А какие еще были? Была морковка, а еще? Яичко. Христос воскрес, да? А еще какой пряничек был? Зайка пасхальный, да? А покажи, у тебя в домике окошко есть еще, да? А ну покажи, где? Одно окошко. И еще второе есть или только одно? И второе есть. А у тебя такая высокая крыша в домике, да? А ты покажешь, какой она высоты? Ты достаешь до потолка? Ух ты! Классный у тебя домик. Вот это ты приехал в лес, и в этом домике тебе тепло, да? Не дует ветер. О, так у тебя там еще и плед? Он ножки греет, да? Классно. Там ты игрался. Там костер еще горит, да? Ты грел ножки у костра? Классно. Еще цветочек будешь кушать, да? И цыпленочек такой будешь кушать, да? О, сейчас домик завалится у нас. Артем, завалит домик сейчас. Артем, домик шатается. Серый, зеленый, красный домик, синий домик, еще синий домик, еще синий домик, красный домик, серый домик. А ты сегодня шишки собирал? И куда? Ты шишки в костер бросал, да? И в речку шишки бросал? Да. Ну классный у тебя день сегодня, тебе понравился, да?